теперь займемся зеленью. Вышьем стебелек, вышьем вот эти вот маленькие листочки, большой листочек и веточки. Для этого я подобрала два оттенка зеленых ниток. Начнем мы со светлого и будем вышивать в 2 ниточки. С этого кончика начнем, закрепим нить прямо по линии вышивки. И мы сейчас это место закрепления прикроем. Начнем с обычного узкого стебельчатого шва. Первый стежок. И перейдем постепенно к широкому стебельчатому шву. И вот мы подходим уже к этой верхушечке, подходим к маленьким листикам. И если у нас не закончилась ниточка, сразу прямо вышьем и один из листиков. Сделаем сначала контур. И теперь челночным стежком вышьем весь этот листик, потому что у нас небольшого размера, и как раз здесь подойдет этот способ. Старайтесь стежки класть параллельно друг другу, тогда будет красиво. А вот второй листочек мы вышьем с вами немного позже, когда будем вышивать темными нитками. Я закончила вышивать маленький листочек, а нитка у меня еще не закончилась. И я хочу перейти теперь к большому зубчатому листочку. И чтобы не делать перетяжек, перехожу на нужное мне место по изнанке. Вот таким способом. И теперь той же самой светло-зеленой ниткой в 2 сложения вышью контуры листочка. Рисуем направляющие или обновляем их, как это делаю я, для того, чтобы нам было удобно вышивать, и мы всегда знали направление стежков. Верхнюю половинку листика вышьем челночным стежком. Для того, чтобы сменить угол направления стежков, время от времени можно выполнять укороченные стежки.
И давайте теперь нитью того же самого цвета выполним стебельки у ягодок. Стебельчатый шов. Не забывайте о том, что нить при выполнении стебельчатого шва следует держать с внешней стороны, то есть с той стороны, которая выгнута наружу. А теперь мы возьмем темный оттенок зеленого цвета и давайте вышьем сначала теневую сторону стебелька. Обратите внимание, вышивать будем нитью в одно сложение. И будем использовать стебельчатый шов, обычный стебельчатый шов. Я вышиваю здесь в одну ниточку для красоты, чтобы стебелек получился более изящный. Дошла до верха. И вот теперь можно переходить уже ко второму маленькому листочку. Но поскольку у нас первый листочек вышивался контур и сам листок нитью в два сложения, я делаю такую вещь. Складываю просто ниточку, и она у меня получается в два сложения. И так и вышиваю, чтобы два листочка были одинаковыми. Ну и давайте теперь закончим листочек и вышьем его вторую половину темно-зелеными нитками. Эта половинка достаточно большая, поэтому я буду вышивать длинными и короткими стежками. И сделаю два ряда одним и тем же цветом. Старайтесь расщеплять стежки предыдущего ряда. Идя в одном направлении, расщепляем короткие стежки, а идя в обратном направлении, расщепим стежки длинные. И таким образом закроем все пробелы. Теперь еще раз окиньте внимательным взглядом. Если вы увидите где-то какие-то пробелы, то закройте их стежками. Теперь той же самой ниточкой, но в одно сложение, проложим тонкий стебельчатый шов вдоль маленьких стебельков, чтобы их оттенить и сделать намек на светотень.
Теперь можно закрепить нить темно-зеленую на изнаночной стороне. И нам осталось совсем немного. Выполнить прожилку, выполнить ягодки и сделать тычинки у цветка. Для прожилки я решила взять совсем светлые мулины. Но вы, если хотите, можете воспользоваться любым из двух оттенков, которыми мы вышивали зелень. Вышиваем стебельчатым швом нитью в 2 сложения. А вот ягодки я решила выполнить гладью с настилом. Они получатся такие пышненькие, очень красивые. Беру нить в 2 сложения, розовую, и сначала выполняю контур. Затем внутри контура выполним настил параллельными стежками, начиная с середины. И теперь перпендикулярно стежкам настила перекрываем и контур, и настил, вышиваем челночный стежок. Итак, закончили все 3 ягодки. И я, используя ту же самую ниточку, делаю тычинки французскими узелками на ножке. Цветок готов. Теперь можно его снять с пялец. Для того, чтобы удалить линии от ручки «Пиши и стирай», я проглаживаю вышивку утюгом с изнаночной стороны. И вот смотрите, даже несмотря на то, что я обматывала пяльцы тканью, след от пялец все равно остался на ткани, даже после проглаживания утюгом. Хотя он и не очень большой. И я думаю, что он удалится после стирки. Так и получилось. Я постирала вышивку в теплой воде при температуре не выше 40 градусов, разложила на полотенце, немножко подсушила и во влажном виде еще раз прогладила с изнанки. Спасибо за ваше внимание. Подписывайтесь на канал и до новых встреч!